Здравствуйте, друзья. Вот такая вот у меня машина. С ней случилась беда. В ютубе я ответов не нашел, поэтому буду выяснять причину сам. Сейчас я ее заведу. Наверное, я ее уже не заведу. Я думаю, вы слышали. Вот такое вот творится. Короче, ребят, снял я коробку. Ничего тут критичного нету. Немного потертости. Выжимной нормальный. Все нормально. Но смотрим дальше. Шатается маховик вместе с корзиной. Как такое может быть? Будем разбираться. Короче, снял я маховик. Но у вас не очень приятно, смотрите. Походу лопнул коленвал. Я не специалист. Я не специалист в этих делах, но других вариантов у меня нет. Напишите, что вы думаете.